Классно. Всем привет! Мы катаемся на качельке. Как раз для всех качельки хватает, для всех троих. Всем пока-пока. Уже пока? Я люблю кататься. Окей. Мама, надо. Мама, смотри, я прыгну. Даника такой высокий уже? Любимый дедушка пришел. Ура! Костер палим. Такой огонь горит. Как же не посетить? Да. Смотри, бросайте кубики. Тебе будет интересно, как костер бросать. Бери кубики, бросай. Смотри, какие красивые. О, вот это дело. Это значит вот это дело. Сережа, Ау. О, начинается.